Оп, ляхал вниз. Вниз. Ребята, всем привет, в общем. Выбрались на сплав сегодня ночной. Ребята, про спиннинг я вам вообще молчу. Это урод, ребята, старый. Крокодил. Катушка кобровская, ушатанная. Как бы шнура вообще, ребята. Спиннинг полная жесть у нас сегодня. Будем. Опа, они. Ну, купили, короче, резины. Не резины. Половить. Взяли попробовать лягушку хорватскую такую. Сейчас будем попробовать такой радужный тигровый воблерок. Рапли, не рапли, ничего. Опала. Или финский, не знаю, что за фирма, в общем. Будем сейчас долбить на него, в общем. Первая поклевка, ребята, будет, вам обязательно покажем. Надеемся хотя бы, чтобы она будет. Еще раз привет всем, ребята. Что ж, в общем, распалили костерчик. Ну, в общем, поляну уж накрыли. Ну и как накрыли, так сложили, в общем. С электро еще, в общем, ребята, наггетсы будем жарить. Идем овощи, короче, вот в Лехе мыть в руке. Контейнерок сполоснем, салатик с ним сделаем. Ну там огурцы, помидорки, лук у нас, в общем, укропа только, ребята, нет. Так, его накрыли, Леха пивчик. Ну, я тоже пиво пил. Машка съела. Ну, пьем тут джин. Всякие разные. Такой вот. Тоник. День чего? Непонятно очень. Вроде день. Это тут товарищ портит все. Как вот этот, в принципе, вообще. Ребята, лучше чаек зеленый. Ага, Леха говорит. Рекомендую. Говно. Сам захотел, я говорю, возьму Леха с газиками. А что я делал, ребята? Калинов. Так, сейчас. Так, что-то со вкусом ежевики и клюквы, в общем, ребята. Ребята, идем мыть овощи. Идем овощи. По-моему, сейчас, ребята, нас там раз просто съест. Выплывали. Коротыш там раскинули, в общем. Ну как там вот тут, в общем. Напротив у нас у кувшинок. Да, ну что ты тут? Ой, ребята. Красотища такая. Котелок, да, чистый. В общем, ребята, что ж, где? Вот там, ребята, завтра сниму камень, вот там, за поворотом. Мы с Лехой, в общем, в том году там ночевали не раз. Я там останавливался, плавал с утра, ну, в общем, ночью спускался. И, в общем, ребята, с папой там ночевали. Когда 30 или какого мая, я 31. Вот, ребята, вот этого камня там часы нашел, из Женева. Ну, ребята, отсюда не видно его. О, Леха поплыл. Леха не поплыл, Леха мыть полез. В общем, ребята, вот с угла там палку ставили. Антычка видно белая. И, в общем, вон до сюда сеточку растянули. Ну, в общем, как расстояние вот так. Вот до сюда. И не видно, конечно же, прикрепили. Ёпа-мо. Ребята, мошки-то тут. Чё ты там? Леха, лодку-то убери подальше. Вот, проходи спокойно, чтобы помыть. Давай я что-нибудь помою. Ребята, в общем, ставим шлагбаум пока что. Будем мыть овощи. Данил вылез. В общем, ребята, решили так. Леха, в общем, шлюпку спустили ему на воду. Я, говорит, помою. Красавчик. Ребята, мошки просто. Я вообще не могу. Просто тьма через трубку, след костра. Просто видно, не видно. О, видите, ребят, усыпано просто на везде. Это просто жесть какая-то. Ты контейнер нормально помой. В смысле? В прямом.
Как нормально, короче, помыть-то? Да ладно, давай уже, ёпта. Полоскай, все. Господи, ребята. Это какая тут просто жесть. Ребята, я вам говорю. Пи полный. Это быстрее, быстрее. Да давай ты уже, е-мое. Держишься? Ага. Держись. Ну давай, выходи, ёпт. На мою сторону. Давай быстрее, ты, ёпт, туда. Решали, так бы можно было порезать. Чего? Пацаны, вы с ним не ездите на рыбалку никогда. Конечно. Если бы не я, ты бы вообще дома сидел, ничего бы не шевелил. Так, что, котелок надо забрать. Вот. Этот крокодил, удочка моя. Надо, кстати, наверное. Ну и так. Опохмел на утро, так сказать, ребята, в общем, бежим бегом к костру. Опа! Блин, Лина. Че, подсожрали? Эфирчик будет часа через 2. Стопудово. Поедем посмотрим. Леха продакшн будет. Что ж, ребят. Ну хиленько, слабенько все равно, да? По рыбе-то что-то хиленько. Так, Леха, мы не кидали, так-то плыли. Все, до ночлега плыли. Плыть-то Да и сколько? спиннинг балалайс. Да, в принципе, спиннинг, балан. Балан, да вообще, ребят. Дерево просто самое натуральное. Что ты махаешь? Ну, что-то пытаемся, что-то делаем. Пробовать надо. Угу. А Надо. вдруг? Листок. Чем там? Лещем, в общем. Чем снадобье положили. Надеемся, не прикормили зверя. Заранее это. Если что, это все Леха делал, ребят. Вы все знаете. Ой, извиняюсь. Что ж, ребята, в общем, салатик накрошили. Ну, помидорки. Лучок сверху свой с грядочки. В общем, ребят, сметаны нету. В общем, где-то у меня майзик был. Сейчас все это дело майзиком, ребята, забубеним. Так, где-то у меня соль была. Положил я, нет? Вот так. По-босяцки сделаем. Так, соль. А где у нас соль? Куда я вылаживал, где я вообще? Походу нет, да? Соль, значит, где-то должна быть здесь. Скорее всего, да. Вот наша солька. А, блин, там есть. Вот так вот. Посолим. Вот, наверное. Борщить не будем сильно. Ну что ж, ребята, мешаем вот это все дело. Огурчики, помидорчики. Я уж отсюда уж есть захотел. Наггетсы. Только что, ребята, табло. Как уху не собирались варить. Ну, естественно, ребята, ложек никто не взял. Почему я палкой мешаю вот такой гратулиной. Ну, как-то вот так у нас все.
выходит. Ну-ка. Ребята, превосходно. Дай-ка я-то покушаю. Давай, давай, конечно, пробуй. Шедевр. Ну, да, бомба, да, бомба. Что ж, ребята, Слова в сторону. да, тут слова не помогут, не объяснить словами. Ребята, что ж, в общем, готовим нашу сковородочку тефальку. Достаем маслица и будем жарить наггетсы, ребят. Покажу вам, как по готовке. Что ж, ребят, смотрим наши наггетсы. Ох, ребята, даже передержал. Хотя не, ребят, самое то. Нормально. Там чуть не дошло. С той стороны. Да не, нормалек, нормалек. Да, под которыми масло было меньше. Они подгорели так. Ребята, схватите. У нас там еще, да, где-то на парке осталось. Ребята, в общем, наггетсы, салатик, легкий на пиво. А что там, балаштыгу колотит. Ну и мой джинчик, он лежит. Мой лимонадик, ну вот моя кружечка там. Маслица у нас еще там в бутылочке есть. Ну, ребята, как-то так живем. Слышь, Лёх, котелок. Да, наверное, какая-то ёбна. Чего? Куда? Оп. Котелок ёбнет котлеты. Все. Нормально будет. Да? Что ж, ребята, проверяем наши наггетсы. Ну, в принципе, почти готов. Да, что, Леха, держи котелок тогда. Я снимаю. Давай, братан. Не надо, поближе. Чуть как-то подвинуть это. Перевернуть еще раз. Пускай там постоят минут хватит. Ух, я тебе, слушай, скажу, жарко тут. А чё? Жгется все. Леха, дай эту ложечку острую. В майзики тоже пойдет. Пища на природе, это Это не обалденно. домашняя. Это просто обалденно. Что ж, Леха, давай мне следующую партию сейчас закинем. Не, вон они дальше. Леха, вон они лежат, вот. И всё. Я думал, ты закинешь, ну ладно. Масло, наверное. Влезут все-то? Влезут, ну высыпай. Ну на масло, Леха. Нормально. Масло неси. Ладно, я сам возьму. Пока ты ищешь. Открывай. Крышку. Фу, Господи. Давай, закрывай.
Леха, давай сардельку. Сейчас закинем сардельку поджарить. Где? Во. Открывай. Кулек закрывай. Вернешь. Что, две, да, так кинем целиком? Да. Не, стой. Держи телефон. Да, у меня руки. Да, держи он в чехле. Ну что ты? Я думал, ты себя будешь снимать. Да, моим ножиком, конечно. В принципе, дешево Ну как? и сердито, а в лесу, знаете, как вкусно. Попробуйте сами. Сардельки того я не сказал, сегодня, что дешево стоит так. Выбирайте из городов и чешите в лес, на речку отдыхать. А своих жен по салонам красоты. Хотя бы раз в год, ребята. Да, кому что нравится. Может и жены тоже поедут. Неизвестно. Так. А где куда? Масло туда положить. Ага, все вижу, что. Ты хоть себя назвал как-нибудь ты? А? Блогер хренов. Чего ты? Ты хоть назвал себя как-нибудь? Как слышишь, улыбай. Я уже все готов. Алло. Мне кажется, все это вот только вот не на крупно не разрезаны. Вот так вот. Ну в чем весь и прикол этой? Сложно бывает, конечно. Не всего хватает. Да, дай. Снимаешь меня. Сам ты что-нибудь расскажи. Ну, давай. Ну, ребята, как сказать, очень Так ты хорошо. сюда смотри-то. Природа. Пожалуйста, вот посмотрите, полюбуйтесь. У нас тут все путем. Ага. У нас даже Ну, это видно сразу. Что еще накисы на костре жарит? речечка вот там. Рыбки поймаем, обязательно вам это. Да, через часик где-то показываем. Ну, а коротышто кинут, посмотрим. Что ж, ребята, короче, всем доброе утро. Я чекист, короче, кинул там баллон с-под комаров вроде пустой. И меня поднял, сука. Ребята, я говорю, ребят, с Лёх на рыбалку ходить, это все хуйня какая-то происходит. Ну чё там? Взрыватель. Походу твой баллон бракованный был. А, Лёха? На, ёпта. Братан, знаешь, о чем я жалею? Что он, сука, вылетел не в тебя, нахуй. Ой, бля. Ну что ж, ребят, собираем дровишек с собой. Ваша подпись там все. Моя подпись, я уже забыл даже, какая у меня и подпись там. Что ж, ребята, в общем, сделаем обзор, что мы поймали, в общем, в итоге. Ну, дальше не знаю, поймаю, не поймаю. Крыли одного, в общем, поймали. Ну, да, вот такая щучка нам попалась. Ну, душечка где-то. И вон костылек такой небольшой. А то, что это, ребята, почти все в клетку попало. Полотичек 5 что ли поймали на удочку и все. Ну, как вот попало. Ну, может, поклевка пока будет, то там что по передатам где. Покажем вам, что поймаем еще. А так, может, концовочка, может, еще какая будет. Смотрим.
В общем, плывем, не клевал, ребята. Решил по окошечкам поплыть. О, ребята, смотрите, окуняра у меня какой взял. Просто, ребята, просто. Ну, отпусти, Леха, я держу. Отпусти, я держу. Ребята, такой просто шедевр. Тут грамм 200 на 100 пудов. Сейчас, ребята, продолжаем дальше.